Девочки, всем большой привет! Я Лида и рада видеть вас на своем канале. Сегодня у нас новые руки и будем делать наращивание. И в этом видео я хочу затронуть очень такую щепетильную тему. Мне клиентка показала дизайн, который она якобы хочет, и там была свечка в виде мужского органа. И в интернете я нашла картинки, свечку эту, к сожалению, я не нашла, чтобы вам показать. Но хорошо, что она передумала, мне не пришлось этого рисовать. В Инстаграм я выложила вот такую картинку и спросила, что вы думаете по этому поводу. Могу сказать одно, что кому-то норм, а кому-то вообще ужас, поэтому на вкус и цвет, как говорится. Я не против вот таких вот разных словечек, но вот то, что я показала в начале видео, это вообще, ужас для меня, я бы не носила такое. Напишите в комментариях, что вы думаете по этому поводу, мне будет очень интересно почитать, я думаю, не только мне. А я уже тем временем опиливаю ногти, даже если нечего пилить, перед наращиванием нужно пройтись по торцу. И затем я убираю глянец натурального ногтя, делаю его шершавым. Пилочка у меня 180 на 240 грит. И теперь приступаю к отодвиганию кутикулы апельсиновой палочкой. Мне кто-то в комментариях написал, как же можно работать такой палочкой с занозами. Я не знаю, где они увидели занозы, она просто была треснутая сбоку, но занос там никаких не было. И теперь беру фрезу пламя с красной насечкой, вычищаю птеригией. Переключаю направление вращения фрезы и вычищаю с другой стороны. И параллельно я подшлифовываю кожу. Срез кутикулы я оставляю на потом, обезжириваю ногти спиртом. Спирт убирает какие-то видимые загрязнения, но еще дополнительно подсушивает ноготь, но иногда этого не хватает и можно воспользоваться дегидратором, он же PREP. Он высушивает ногтевую пластину, убирает лишнюю воду, которая нам в покрытии никак не нужна. Поэтому эти средства, они же сделаны для чего-то, поэтому их нужно использовать. Конечно, можно обходиться без дегидратора. Я так работала, в принципе, все носится, но, возможно, с дегидратором носиться будет еще лучше, поэтому проверяю сейчас. На ногти я нанесла уже базу и приступаю к постановке формы. Я ее подрезаю приблизительно по форме ногтевого ложа, чтобы форма встала четко под ноготь. У нас сегодня будет миндаль, форма на миндаль ставится прямо. И можно еще с точек просто форму подрезать, если она не стала прям плотно, без подрезания. И теперь выкладываю слой прозрачного геля, делаю подложку. Я сначала наметила себе длину, затем завожу за углы натурального ногтя гель. И вот таким полукруглым движением соединяю. Подложки не должны быть сильно тонкими и не должны быть сильно толстыми.
Я поочередно работаю с каждым ногтем, и после полимеризации 15-10 секунд я поджимаю ноготь в лампе. Работаю конвейерным способом. Зажимаю за углы натурального ногтя, ложе я не жму. Зажимаю я не только для того, чтобы сделать арочку нарощенному ногтю, а еще визуально заузить свои, потому что гель фиксирует и не дает натуральному ногтю разжиматься. И визуально ногти будут казаться уже. И после того, как подложки готовы, я выкладываю основной слой геля. Гель у меня, кстати, от Starlet, однофазный, прозрачный. Переворачиваю руку, чтобы сделать правильную архитектуру. У миндаля гель может немножечко идти вниз, точнее архитектура может немножечко идти вниз. У квадрата линия должна быть прямая, у миндаля линия может идти немножечко вниз. Вот так выглядит готовый ноготь. Нет никаких явно заметных бугров, горочек. Мне вообще не нравится, когда делают такую архитектуру. Ногти уже готовы к опилу. Убираю липкий слой и приступаю к пилилову. У нас, конечно, гель выложен четко, точно, и пилить немного. Пилю сначала по бокам, заужаю ноготь, делаю вид сверху. Просто пилю, не обращаю внимания на низ, наверх. Потом уже, когда более-менее форма нас устраивает, подпиливаю нижние параллели. У нас открылась толщина, которую нам нужно скрутить в трубочку и обелить гель на нет у кутикулы. Если от кутикулы и боковых валиков гель будет идти ступенькой, это 100% отслойка. Поэтому в этих местах геля должно быть вообще минимальное количество, как будто бы его там и нет, но он там есть. И теперь завершаю маникюр, срезаю кутикулу ножничками. Здесь она вообще не активная, ее мало, поэтому я ее так чик-чик, там. Тут нечего просто срезать, это видно на видео. И после среза шлифую кутикулу. Так как здесь кожа очень такая тоненькая, нежная, я использую мягкий полировщик зеленого цвета. И вот такие ногти получились, они уже готовы к покрытию. На мизинце будет черный гель-лак с микроблесточками голографическими. Этот цвет напоминает такое звездное небо. Вообще очень красивый. Я помню, так его долго искала по всему интернету. То его нет в наличии, то его вообще нет. Но все-таки я его нашла. Первый слой я наношу, не доходя до кутикулы и боковых валиков. Делаю отступ. И на втором слое подвигаю цвет ближе к кутикуле и боковым валикам. На остальные все ногти я наношу черный гель-лак. На втором слое также двигаю ближе к кутикуле. И теперь ногти без дизайна я перекрываю топом. И в
качестве дизайна у нас будет фольга, но на липкость от цветного гель-лака она не клеится, потому что липкости нет. И нам нужно сделать ее. Можно промазать базой, тогда будет хорошая адгезия. Или можно, как я, намазать ноготь праймером и отпечатать фольгу. Отпечатка разная на праймер и на базу. На базу будут более четкие кусочки, а на праймер вот такие отрывистые и не сильно большие. Поэтому тут уже смотрите сами, какой эффект вам нужен. И перекрываю топом. Напоминаю, какими ногти были до и какими они стали сейчас. Большое спасибо всем за просмотр видео и до скорых встреч. Пока-пока.